Всем привет! Сегодня у нас на ремонте вот такая вот электрическая газонокосилка. И поступила она следующей неисправностью. Нож не вращался, двигателю тяжело было крутиться. В него заклинил подшипник верхний на якоре. Как я снимал сам якорь из корпуса статора, к сожалению, осталось за кадром. Вкратце скажу, что крыльчатка охлаждения снимается в первую очередь. Нагревали мы ее феном, и потихонечку она начала сползать. Клиенту я посоветовал заменить полностью весь комплект подшипников и поменять их. Менять мы их будем на хорошие НСК. Для начала нам нужно будет снять вот эти подшипники. Просто так они не выйдут, их нужно греть феном. После нагрева феном пробуем тихонечко вал выбить из подшипника. Прям тихонечко. A few moments later. Короче, вал не выходит, и решено было немножечко вандальным способом снять этот подшипник. Для начала снимаем верхний сепаратор подшипника, собираем шарики в одну кучку, или по возможности их вытаскиваем, и снимаем внешнюю обойму. Затем снимаем внутреннюю обойму подшипника. Да, если бы у меня были съемники получше, процесс бы шел быстрее. Вытаскиваем внешнюю обойму. С помощью нашего суперсъемника снимаем подшипники на якоре, верхний и нижний. Едем в ближайшую пятерочку и покупаем новые подшипники. Развальцованную часть вала аккуратненько точим на точиле. Ставим новые подшипники, и благо нам повезло. В корпусе, где устанавливается якорь, не слишком разбито отверстие. Поэтому залез туда он как родной. У нас была слегка подпорчена резьба. С помощью резьбомера замеряем шаг и подбираем нужный метчик. Нужного метчика под рукой не оказалось, поэтому аккуратненько проходимся надфилем и прогоняем резьбу гайкой. Далее устанавливаем крыльчатку охлаждения. Для этого нагреваем ее и при помощи нашего суперпресса запрессовываем ее. И собираем все в обратной последовательности. Устанавливаем щетки, подгибаем скобы, устанавливаем штиф, закручиваем все в корпус и надеваем ремень. Бонусом для нашего хорошего клиента точим нож и запускаем газонокосилку. Теперь вытаскиваем нашу малышку для испытания в полевых условиях в течение 15 минут и отдаем клиенту.